Михаил Долоченко, Юрий Миколаевич Ярошенко, главный тренер профессионального футбольного клуба «Сумы» делится своими выражениями от матчу у Сумы. Прошу. Ну, если по матчу говорить, то я думаю, зрителям он сегодня понравился. Вот. Для наших молодых футболистов это хороший экзамен был, хороший экзамен. Мы готовились к этой игре. Действительно, специальная подготовка была. Вот, хотелось увидеть на фоне сильного соперника те наши сильные качества и, естественно, слабые, чтобы дальше двигаться вперед. Поэтому по итогам матча я вам скажу одно, что качеством игры я остался доволен. Единственное, конечно, результатом недоволен. Поэтому те ребята, что мы планировали, ну, у нас сегодня очень хорошо получалось. Я команду поблагодарил в раздевалке, поэтому, говорю, на правильном ходу, на правильном направлении. Поэтому будем двигаться вперед. Матчи между и Сумом завжди проходят складно. Хотелось бы побажать вашей команде успешных выступлений в этом чемпионате. Ну и еще раз хотелось бы поблагодарить за хорошую яскраву. Я прям тоже Ирина Огромное спасибо. Я вам тоже самое хочу поблагодарить. Почему? Потому что, знаете, как окунулись в такое спортивное, ну, по большому слову, царство, где действительно все направлено на футбол. Поэтому дай бог, чтобы у нас на Украине больше таких мест было. Действительно, приезжающие футболисты вчера на предыгровой... Э, разминочки говорил что говорю футболом пахнет футболом да я вам говорю что это желаю Ростова, да, да желаю успеха команде почему спасибо потому что, что действительно Александрия, она по составу она готова для премьер лиги так что все я так думаю в мы... руках да да Счастье спасибо вашими молитвами спасибо спасибо вам большое